Будет ли оппозиция призывать людей расходиться, если не будет подписана ассоциация или другой какой-то документ о намерениях? Я считаю, что мама своим призывами и обращением к Евромайдану призвала людей в случае неподписания Януковичем соглашения увеличивать силы протеста и бороться до того момента, пока мы не поймем, как решится судьба Украины. Я не совсем знаю детали этого. Я знаю, что Арсений Яценюк заявлял об этом, он знает детали этого соглашения. Я считаю, что Европейский Союз ни при, каких, ни, ни при каких условиях и ни при каких обстоятельствах не откажется от европейских ценностей, которые они сами же проповедуют, за которые они боролись. Они боролись, чтобы Украина их приняла. Но так как Власть украинская и Янукович не стали принимать эти ценности, то я думаю, что во-первых они не отвернутся от самой Украины, потому что сейчас власть украинская и, сам, и сами люди украинцы разделились, и Украина должна должна иметь эту поддержку, она не может, как моя мама говорит, остаться сам на сам, один на один с авторитарным режимом.